Друзі, ми продовжуємо. Продовжується відчування інформаційне нашої програми Новий день. Бачите, у нас вже є цікаві такі гості, гарненькі такі дівчата, такі досить гарненькі. Я радий їх представити. Це Олена Троян, досить добре вже вам відома. Це голова Миколаївської обласної громадської кінологічної організації Трон. Радий вас вітати, доброго ранку. А також, скажімо так, з іншого члени, боку, так члени бачимо клуба. члени клубу. Це Кулиш Валерія, радий тебе від. Вітати із твоїм улюбленцем та Раїса Жечинська. Дякуємо за те, що завітали. Отож, пропоную сьогоднішній ефіру з так. Розпочали ми розмову досить позитивно, але спокійно сидить твоя улюблениця. Як звати Ліді, Ліді? Як справжня леді, так я я, бачите, ще й правильно це примітив, що справжня <рес> леді, отож, тему сьогоднішньої розмови пропоную е, зробити е, наступну: е, як підготувати собаку до виставки і навіщо вона, взагалі е, ці виставки, навіщо вони потрібні? Яке їхнє значення, е, та й взагалі, е, яка їхня користь? Отож, перше запитання, е, думаю, що пані Олена, до вас як е, до м, скажімо так, людини, яка вже в цій справі не один рік. Е, е, взагалі виставки, е, як часто проводяться і Скажем так, на вище, что ней потребнее, в чем их користь. Выставка это в первую очередь за техническое мероприятие. Выставки наш клуб проводит два раза в год. Осенью это Яндар Николаев и весеннюю это память Людмилы Салохиной. Выставки мы уже проводим более пяти лет, уже, наверное, шестой год пошел, как мы проводим. Выставки это шоу. Шоу для людей, шоу для гостей, шоу для э, самих участников. Почему шоу? Потому что э, мы э, преподносим вс все самое лучшее, то, что мы достигли mm -hmm. со своей собакой за какой-то период. Вот, вот э, девочки могут у нас рассказать. Вот, приклад, да, можно, живой пример, скажем так. Да, живой пример к э, да. тому, с чего они начали, как они закончили и какие у них впечатления. То есть, вот. скажем, скажем так, что выставка – это, по сути, шоу привернение уваги до породы и до вашей организации, чтобы люди понимали, чем вы занимаетесь и курицей. Для... Стримите, да, так? Но обязательно это надо. Почему? Потому что мы показываем, вот все видят картинку, а мы эту картинку показываем живую. Вот, пришли, пообщались. Особенно это хорошо влияет на развитие ну, ребенка, потому что ребенок непосредственно может прийти на выставку и вживую пообщаться вот с такой говорится, милашкой Поэтому это это обязательно надо и человек допустим тоже он э, понимает что это все организовано что это собака как говорится не рыночная не без mm -hmm. документов и то что он если он допустим захочет взять себе щенка э, он возьмет себе собаку э, которая будет похожа на ту картинку которая ему понравилась mm -hmm. потому что зачастую собаки которые продаются без документов э, чисто вот э, я беру собачку для себя потом это выходит э, ну крайне боком по психике собачки там у нас не совсем бывают адекватные mm -hmm. и не совсем похожи на то, что мы видели на картинке. Вот для этого и существуют выставки, чтобы показать, какие бывают животные и что. Консультовать чтобы... можно. Выводить. Конечно, конечно. Ну и в какой-то мере это агитация именно любви к животным, вот культуре. Ну, як мы из прошлой встрече с вами говорили, что ваша организация також по должна скажем так, ту породу, которая подойдет наикраще. Конечно, это обязательно. Да, человек, я же говорю, вот он живой, может общаться, он смотрит, подходит ему темперамент на этой собачки mm -hmm. или не подходит, он на что-то рассчитывает. То есть это не картинка. И у нас все красиво пишется, а человек, когда вживую пообщается, то есть он уже имеет какое-то представление о том, что стоит это или не стоит, сможет он ухаживать за шерстью или ему все-таки взять лучше короткошерстную, большую или маленькую. Mm -hmm. То есть вот именно выставки дают такую информацию, то есть наглядную информацию. Mm -hmm. Я пропоную перейти, як ми сказали, до живого да. прикладу. Так пані Раїса, я маю до вас запитання. Взагалі, ви із, скажімо так, стажем. зі стажем уже. А да, що стажем можете стажем. розповісти зі свого боку про виставки? Чи це є психологічним якимось мінусом для собаки? Чи стрес вони отримують якийсь на цих виставках? Чи навпаки? Могуть вони так отримати такий стрес, але собак підготувати підготовлювати виставки. А як підготувати до цієї виставки? Ось якраз ми ну, ще запитання. Смотрите, проводяться хендлерські курси владільці приходять. ходят с животными на площадке, все это угу. рассказывается, объясняется. Такой был термин, э, про то, те, как подготовка, что это за хендлеровские... Хендлеровские курсы. Угу. Что это за курсы, можете рассказать? Конечно. То есть обучается, что владелец животного, что само животное, стоять в правильной стойке, правильно двигаться рысью, угу. то есть красиво себя показать в ринге, угу. показать все достоинства животного, хендлер должен, угу. Скриті звісно недостатки. Mm -hmm. Тобто ви цьому ще й навчаєте, так? Yeah. А, тепер я пропоную перейти вже, скажімо так, так, і до Валерії, і до справжньої леді, яка в нас так усілася достатньо таки солідна. А, Чи можеш розповісти про свою улюбленицю? як давно вона в тебе і як давно ви вже по виставкам з нею ходите? Well, у нас тільки була перша виставка і mm -hmm. пройшла очень хорошо, ми аж удивилися, навіть не адапталися, що все буде настолько. Она у меня почти два года, скоро mm -hmm. ей будет два года. Она вообще хорошая, детей, а, любит. детей любит. А про характер можешь рассказать? Как то детей любить, а еще какой-то темперамент, может, особые И это что привык? это за порода? Американский? Американский кокер-спаниель. Mm -hmm. В общем, этой породе около 200 лет. И она пользу, начала пользоваться популярностью в 19 веке еще. Угу. Тогда их только вывели от английского «спаниеля» английский и русский спаниель, они как более уже охотничьи, а американский в, больш, в, больш, в большой мере он уже как выставочная собака идет. Mm -hmm. Как декоративная, как собака-компаньон, да. Скажем так, такой гибрид больше для ручной, да? Ось да, не да, под, под, Нет, это диванный вариант mm -hmm. больше. Диванный. <laughs> я вижу, как раз так добромущивается <laughs> на диванчику. Скажем так, не одно столетие, а эта порода практикуется. <laughs> да, ну, потому что у нее объемная шерсть mm -hmm. требует Ежеднівного входа, тому що якщо такое животное в такій шерсті вийде в поле, воно вот, просто застрелять в кустах. Збере усе, по-перше, що там було. А про виставки і взагалі про пані Леді хочеться ще поспілкуватися, тим паче, що як я бачу, у нас багато заслуги. Так, перша яка це ось ця я розуміє, так? Це за третє місце в бесті, і наші дві медалі. Так давай мы вот его глядачам покажем Ось. Такой кубочек. Да. Mm -hmm. вот. И вот здесь вот у нас вот есть Раиса, покажи. Yeah. Да, вот Многие у нас конкурсы. Лерочка участвовала. У нас на выставках не просто вот экстерьерно, что собачка красиво пробежалась и красиво себя показала в стойке. У нас еще Лера участвовала в конкурсах. Но Конечно. сейчас Леди немножко переживает, а она умеет у нас таланты четвероногих, то есть она показывает дрессировку. Ага. То есть, что она умеет делать? Она умеет она сидеть на передних, на задних лапка на нас удержать лакомство и потом его подкидывать вот и ловить это таланты, замечательно чего? да <свят> вот да таланты вот такие вот у нас потом у нас был конкурс костюмов у нас <свят> это очень интересный конкурс мы одеваем в костюмы и одевается хозяин в костюмы и <свят> это все демонстрируется вот то есть это такая вот развлекательная программа все вот желающие вот могут вот <свят> это вот вот третье место в четвертой группе это <свят> Лерочка заработала вот первая ее выставка и вот такой... И результат, да, сразу результат. Ну, потому что Лера не просто так. Она приходила в клуб, она занималась, то есть это вот как Раиса рассказывала, что... Киноахикай прагный, да, то, что Да, вот она этого хочет. А в зале, как ты пришла до того, чтобы быть кинологом и чтобы в зале завести собак? кто тебе подарувал? Вообще, мне подарила на день рождения мама собаку. Дядя-то около пяти лет мечтала о собаке, а последние два года ждала, когда же мне ее подарят уже. Это <coughs> прямо как малюки Карсон. Так, мне собаку, подарит, И, видимо, відпов... видим, что не даром на такие чекания. Ты, скажем так, психологично уже подготовилась до того, чтобы будет собака, и видим результаты. Конечно. Это, во-первых, очень хорошо. Это ребенка, допустим, отвлекает от лишних посторонних, ненужных дел на улице и того же компьютера. Вот. Угу. То есть ребенок ходит, занимается. У нас есть курсы юного кинолога. Так, что все приходят, учатся, как ухаживать, mm -hmm. как кормить, как выставлять. Ну, то есть, вот это интересно. Человек занят делом, а главное, что это спорт. В том плане, что ребенок гуляет, он двигается, он не сидит на месте. Все, так, это для здоровья сдавалось тоже. Сдавалось значит, тот за заради собаки бегает, так? а и для себя же такое же здоровье. Конечно, конечно. Я большой, мы презентовали только один кубок и декілька грамот. Что еще за кубки? Вы можете их нам прононсировать и показать? Это к нашей к нашему очень опытному. Тогда да, мы и с вами, у... думаю, <говорится> на эту тему спикватысь, так? так? Начинали мы. У mm -hmm. меня э, две породы собак дома: mm -hmm. Шарпей и Чихуахуа. Я принесла кубки всего лишь одной моей собаки. Это мальчика. Mm -hmm. Породы шарпей, э, хаммер, мистер Успех, mm -hmm. да. Вот начали мы вот с Беста. Mm -hmm. Третьего места с Бэйби, потом пошли мы на щенки. Uh -huh. Это все бесты взятые. Трайца помнит, какой, щ... какой кубок да. она заработала. Mm, это, ну, я с моей собакой. То есть это вот каждый кубок это взятый бест. Место в бесте второе, третье. Первых у нас правда не было. Euh, про дипломи. Oh, боже, так приємно, коли знаєте, не тільки люди отримують там медалі, и шли навіть собаки. Тим паче, що якщо повернемося до пані Леді, то мені чесно, навіть цікаво подивитися, я розумію, що зараз вона хвилюється, нам це не продемонструє. Ні, не, не продемонструє. Ми <праценно> <сделать это праценно> зробити <за приділями>. продемонстрирует. <праценно> <праценно> да, она <праценно> <праценно> немножко нервничает. Видите, <праценно> <праценно> она <праценно> <делает, праценно> вид, що вона спить. На самом деле, це захисна реакція на стресс. Она первый раз в студии, поэтому вполне возможно. Не хвилюйся, я бачу, також, такой шокия. Знаешь, уйся двери ведущие. мы Раючку перебили, вот она начинала вот такого же. Да, расскажи дальше, как про историю такая, как, что было. Как что было, мои первые выставки. Так, парщи, парщи. Я пошла, я вы такой же до этого пришли. Как, хорошо. Я приобрела первую мою собаку породу шарпей. И получается в 9 месяцев мы пошли на выставку, нас пригласили, мы были в юниорах. Угу. И Выступали это была выставка юни... такой, что вы до этой выставки ходить? Вы знаете, в я кубни? два раза всего лишь прошла со своей собакой, угу. побегала круги, поставила ее в стойку, то есть мне нас показали… как... Учусь быстро. То есть правильно собаку поставила в стойку, вышла в ринг, то есть правильно все сделала, как мне показали. Отправили меня в «Бест». Ну, в «Бесте» мы взяли, как всегда, «Шарпей» занимает третье место. Mm -hmm. Первое, а что значит, не знаю, ну, всегда так. Та как-то вот зак место Закон, закон да, природи, да? Да, один, да, один закон раз у нас как-то выиграл Шарпей, вот, это было один раз там, вот, за все время, сколько мы проводили. И давайте пропомнимось еще до истории, скажем так, истории того, как накопичивались все эти все звания, дипломы, тем паче, что на столе вы також разложили и медали. Да, медали я разложила на столе, вот Гранд чемпиона покажи. Ну, гранд чемпион это уже заключающий, как говорится, Для для из так? Да. да, это последний титул. Есть Он... еще супер гранд. а про титул вы можете рассказать? Конечно. Гранд, титул и что и... Давайте я начну да. с первых титулов. Давайте. И так пройдемося. Смотрите. Первые титулы, которые зарабатывает собака, именно титулы в ринге, начиная с класса mm. интермедиа, mm -hmm. зарабатывает кандидат в чемпионы Украины. Если собака получает оценку, отлично. Класс. На вити Да. Виде, на виде такая. да. Собираете три кандидата в чемпионы Украины. И автоматично? Нет, идет нет. Эти три кандидата должны быть, один из трех кандидатов должен быть э, взят на выставке международного класса. Угу. И, потом, И под э, мы... тремя разными судьями. Угу. Далее, вот эти три сертификата идут на обмен на чемпионы Украины. Хочу сделать поправочку, у нас вот проходит, сейчас 25 апреля будет проходить выставка, это чемпионат Украины. То есть вот такой диплом мы можем угу. заработать чемпиона Украины уже на выставке, если она идет ранга чемпион Украины. Угу. То есть так дотримуется чемпион, так чемпион. Еще, Потом далее еще? Далее, угу. три чемпиона Украины и так трижды. Угу. три чемпіона України. Ще потроюємо і після да, трьох чемпіонів. Так. Після трьох чемпіонів України вже получаємо гранд чемпіона. Угу. Далі ви три гранда, на которое нужно точно так же. Трижди. Три жди. Три трьох суддів і да. один міжнародний, да, так? Да. Угу. Да. Так, так. Да. Тобто три рази ще мені так. Угу. Так. І получаєте супер гранд чемпіона України. Тут вам залишилося ще два. Да. Да? То -то... <рес> да. Ну я сподіваюсь, а після супер ще ще вище знаю. Вище нічого поки. Покасит То есть вы собираете 10 супер супергрантов всю жизнь выставляете собаку. <сOROn> Еще <сOROn> <сOROn> <сор _> собака лучшая в породе получает титул боб лучший представитель породы. А Luego, потом он что? меняется. Три кандидата лучшие представители породы меняется на чемпиона породы. Класс. Тобто собака-то не входит, мы так взяли в историю, так? Конечно. Адеция фиксуется, киси, выпускаете сбир У нас есть международная книга, у нас есть все украинская племенная книга. Все эти титулы записываются. В дальнейшем в родословную. Вот, можно показать и сейчас и новый и экземпляр родословной, угу. и обложка там где-то была. Вот сейчас вот новый такой экземпляр Украинской кинологической федерации, угу. вот. И к ней прилагается вот такая обложка, угу. в, которая, все, все, все. Да, в которой записывается, вот в этой графе записываются все международные выставки, которые прошла собака. Угу. Вот, это все очень интересно. У нас, допустим, мы когда ездим на выставки других городов, вот у нас собирается большая компания, мы заказываем автобус, заказываем шашлыки, у нас это, понимаете, вот, общение по интересам, угу. вот, то есть это увлекательно, это вот Раиса может сказать, что это у нас какое зоотехническое да, полностью за техническое угу. это спорт с собаками то есть люди точно так же занимаются спортом да действительно классно <с вы наверное вдох... надыхаете надыхаете на то, чтобы завести себе собаку с А котов, у нас, нас уже было. завел один ваш ведущий ваш теперь ну, угу. руководитель вашей программы Новый день это Галина Щерба вот она боялась вначале собак потом угу. пообщаясь с нами пару лет Ви не повірите, вона взяла себе цверк шнауцер. Я сподіваюся, що і зі мною буде аналогічно. Дякуємо вам <с. За, за те, що ви завітали сьогодні. Показали і мені, і нашим телеглядачам те, які бувають титули, і мене здивували навіть цим. А я бажаю вам дібрати і ще два титули отримати. Спасибо. Справжні так уже. А лірочки ви наші. ми бажаємо те, щоб ти дійшла також до таких вершин, і, скажімо, твоя леді теж війшла в історію породи, тому що. Я ще, да, я щось перебила. Вас хочу вообще пожелать, чтобы у нас наша Лерочка вот стала таким же кинологом, как наша Раечка. Это вот, ну, будем говорить Люди на нашей Людина наших... же с досудом, да, Патрика да, Верховна, вот в вашей гитарнике. организации. Да, так, да. дякую вам. Я очень горжусь. Дякую вам за это. Ц...